классический танец, народный стилизованный танец, эстрадный танец, современная хореография. Оценивать мастерство участников будет многоуважаемое жюри в составе. А еще мы вам покажем, как умеем танцевать. Ручку вправо, ножку влево. Я сегодня королева. 2-3 топа, 3 хлопа. Кто сидим? А ну-ка хлопай. 3-4. Поворот. Получился хоровод. Мама, папа, станция детской номинации. Вороне где-то Бог послал кусочек слова. Моим воронам помогать, а завтракать было совсем страсть.
все. И что, все-все? Да, все-все. Пусть в нескольких местах далеко меня жмут. Танцор хороший я, в жюри поймут. Кручу, что хватит сил не удержать. Классические танцы буду вам я танцевать. Номинация Классический танец.
только Анна Каренина Щедрина. Соло. Возрастная категория 16-25 лет. На этой музыке можно забанить его. Ужасная кошмар. Игра на нервах. Закончится вообще крещением Господним. Где все такие дети? Захлопайте ее, хватит ее. Так никуда не доберешься. Полетела. Умирающий лебедь.
Наталья Мищенко.
Локомотив, Надежда.